Брати і сестри, я хочу разом з вами сказати слава нашому Господу, як ваш служитель сказав, що я із Колорадо Спрін, являюся там несу служіння пастора, у нас там 80 членів і 86 дітей. Но ми на даний час знаходимося в ренті. І продається дуже гарне приміщення, яке підходить якраз по розміру для нашої церкви. І у нас є таке, знаєте, дуже велике бажання його придбати, але так як нам сказали, щоб нам дати лондаун, то в нас не вистачає грошей, і ми дуже просимо. По церквах, щоб нам допомогли, щоб нам дати дав пеймен, я би хотів вас зарані благодарити за вашу жертвеність і щоб Господь допоміг нам придбати це приміщення. Тому що коли ми знаходимося в ренті, нам, ми завжди не можемо зібратися тоді, коли нам хочеться. А нам дають зібрання в неділю тільки на 12-ту годину дня. І так, коли вже нам дають, тоді ми збираємося. Ми дуже хотіли б, щоб Бог розположив ваші серця і нам придбати це приміщення. В даний час я буду проповідувати слово Господнє, тому що ми діти Божі, ми для цього й збрані. Я думаю, що. Знаємо і віримо, для чого нас призвав Господь. Давайте скажемо слава Ісусу. Знаєте, коли Господь призиває на свій путь, кожен християнин, Він должен відкритися, осознати свого, свого Спасителя, прийняти його в своє серце і. Следовать за Господом. И я прочитаю слова записанный 18 Псалом, Цар Давид, говорит такие слова, 15 стих. Да будут слова уст моих и помешления сердца моего благоугодны пред Тобою, Господи, твердыня моя и избавитель мой. Братья и сестры, да будут слова уст моих и помышление сердца моего. О чем сегодня мы помышляем? О горнем или о земном? Братья и сестры, да будут слова уст моих и помышление сердца. Когда сердце помиш... помыслило, тогда только говорят уста. И если мы помышляем сегодня о горнем, мы обязательно будем говорить о вечности. Сегодня очень люди мало говорят о вечности, особенно в семье, в домах, детям. Что мы сегодня, братья и сестры, можно сказать, находимся на пути, на который поставил нас Иисус Христос. Слава Ему! И это важно, братья и сестры, чтобы наше слово, которое выходит из уст наших, оно было, было угодно пред нашим Господом. Прежде, чтобы сказать что-то, нужно подумать. Нужно подумать. И знаете, когда я был в одном служении, и подходит сосуд и говорит одному члену церкви, говорит, слово вышло из уст твоих, и уже ты его не поймаешь. Уже он сделала свою работу, братья и сестры, иногда мы говорим и не думаем о вечности, не думаем о том, что нужно нам будет в конце пути предстать пред живым Богом и дать отчет за прожитую жизнь. Этот отрезок жизни дал нам Господь, слава ему. И важно, братья и сестры, чтобы наши слова они соответствовали слову Божьему чтобы слово, которое мы говорим, оно было приправлено солью. Братья и сестры, даже когда мы приходим в посещение, посетить больного, иногда Дух Святой говорит, говори, скажи, а нам не хочется говорить. Но нужно говорить, чтобы это слово, оно сделало свою работу, потому что Бог, Он хочет, чтобы мы были Его свидетелями истинными свидетелями, которые свидетельствуют о вечном Боге, который пришел на эту скорбную землю для того, чтобы освободить человечество от рабства греха. Пришел Иисус Христос для того, чтобы разрушить дела дьявола, разрушить эти дела и дать человеку возможность идти путем Господним. Он проложил этот путь. Давайте скажем, слава Ему. И Он поставил тебя и меня на этот путь. И Он хочет, чтобы ты и я ходил в истине Его. На основании Слова Божьего. Как важно, братья и сестры, принять из уст нашего Господа Слово Его. И растворить Его верою в жизни нашей. Как важно сегодня, чтобы мы, братья и сестры, как дети Божии, знали и понимали, где мы сегодня нужны для нашего Господа, потому что мы находимся не в своей воле, мы находимся в воле нашего Господа. И эти слова, которые выходят из уст наших, это работа Духа Святого. И когда мы принимаем это слово, братья и сестры, с верою, и ложим его в сердце наше, тогда обязательно это слово, оно будет приправлено солью. И мы будем знать, где что сказать. Потому что Господь Духом Святым, Он будет управлять жизнью нашей. И в свое время, братья и сестры, царь Давид, он понимал, он понимал, что нужно обуздывать уста свои, он знал, он верил. Иов тоже понимал. Он понимал и говорит такие слова, что Дух Божий создал меня. И дыхание Вседержителя дало мне жизнь. Братья и сестры, и когда мы находимся еще при жизни, мы понимаем, что мы нужны для нашего Господа, чтобы каждый день был прожит для нашего Господа, чтобы Он мог употреблять нас на всякое доброе дело. Знаете, я с одним братом, мы когда были в России на работе, и он всегда мне говорил, этот день, который Бог пробудил нас от сна, не для того, чтобы мы только пошли на работу, но Он хочет, чтобы мы сделали дело, которое Он хочет, чтобы мы его сегодня сделали. И знаете, когда я видел на его жизнь, насколько ему тяжело то, что Бог открывает, и его нужно идти и говорить. Не всегда хочется, приходит боязнь пред людьми. И эта боязнь, братья и сестры, когда приходит эта боязнь пред людьми, она ставит сеть но надеешься на Господа, он будет всегда в безопасности. Слава нашему Господу! Если он дал, он обязательно поможет тебе его сказать. Его сказать. И знаете, как важно сегодня, чтобы принимать из уст нашего Господа Слово Его и положить в свое сердце. И когда ты его ложишь в свое сердце, ты принимаешь это Слово с верою, ложишь его в сердце, и в тот момент, братья и сестры, Дух Святой начинает действовать. Что Он производит? Он начинает двигать тебя. Он начинает тебя открывать. Он начинает тебе будущее возвещать. И ты не считайся с этой плотью. Ты идешь и исполняешь волю Господа. И не ты направляешь уже своим стопам, но направляет Слово Божие, потому что оно является светильником ноги нашей. Слава Иисусу! Братья и сестры, как важно сегодня читать Слово Божие. Иногда я говорю братьям, когда ты читал Слово Божие, да нету времени. Нету времени. Братья и сестры, для человека Божия – особенно для народа Божьего, сегодня очень много времени Бог дал. Время взыскать Господа, время обогатиться. Братья и сестры, сегодня Дух Святый говорит по церквам, Он говорит, что идет очень трудное время. Идет испытание, на верность Бог испытает. И не так, знаете, иногда, когда мы вместе, это хорошо, это хорошо, но иногда, иногда где-то наедине, нужно сражаться с врагом. Нужно сражаться с врагом. И чем больше мы наближаемся до нашего Господа, тем больше сатана атакует, тем больше сатана атакует. И нужно сегодня нам обогатиться духовно, духовно, братья и сестры, чтобы это слово, которое выходит из уст наших, и помышляем о чем мы, чтобы оно было благогодно пред нашим Господом. В тот момент нашему Господу очень хорошо нами управлять, когда мы в послушании, когда мы в Его воле, потому что не в воле человека давать направление стопам своим, но в воле нашего Господа. Давайте скажем «Слава Ему!» И когда мы находимся в воле нашего Господа, Он Нами управляет Дух Святой, который сегодня открывает, вразумляет, наставляет и ведет. Церковь Божия она никогда не стоит. Она никогда не стоит, она не будет стоять и рассматривать эти прелести мира Сего. Она влекома Духом Святым. Она всегда хочет услышать голос Божий. И каждый день она хочет его употребить для славы. Божий, для славы Божией, потому что мы его народ. И он для этого послал свет свой, он послал свою истину. И они сегодня Божий народ ведут, и они приведут на святую гору его и в обители. Его. Давайте скажем «Слава нашему Господу!» Как важно сегодня поверить в это Слово, верить, братья и сестры, в это Слово. Один раз мы с братьями поехали в посещение, и врачи в этой сестре уже сказали все, считанные дни, считанные дни. И когда мы там находились, и Дух Святой побуждает и говорит, «Говори, 19-й псалом. Говори, 19 псалом. И когда только прочитал им этот 19-й псалом, эта сестра встает, встает и повелевает. Братья и сестры, насколько сильно, когда ты ухватился за это слово, и оно могущественно, это слово, знаете, насколько это слово, оно имеет силу, когда мы его принимаем, верим и действуем так, как написано. И когда она ухватилась за это слово, она встала. Слава Господу! Это важно, братья и сестры, слово сказать вовремя. Иногда нам хочется сказать, но Дух Святый говорит, не говори. Иногда нам, нашим разумом, мы так себе думаем, что нужно его сказать, потому что так написано. Но Господь говорит, не время. Не время. Ты должен очень быть чувствительный, когда и где сказать. Братья и сестры, иногда ты вроде бы и сказал по Писанию, но не вовремя. Но не вовремя. Он не принесло никакой пользы. Это важно каждому христианину быть чувствительным к Духу Святому. Это обязательно нужно принимать Слово Божие. А Дух Святой Он будет употреблять. Это две струи, которые сегодня действуют среди народа Господнего. Это Дух Святой, который сегодня ведет Церковь Божью в вечные обители. Давайте скажем слава Иисусу. Это важно, братья и сестры, сегодня не наблюдать за кем-то. За своими устами, за своими устами. Сказал, вишло, и не поймаешь. И оно не послужило для пользы. Важно сегодня, чтобы наши уста были хранимы самим собою. Как написано в 38-м псалме, царь Давид говорит такие слова. Я сказал, буду я наблюдать за путями моими, чтобы не согрешать не языком моим. Не согрешать языком моим. Буду обуздывать уста мои, доколе нечестивей предо мною. Братья и сестры, как никогда, сегодня, особенно в это последнее время, нужно наблюдать не за братом, не за сестрой, а так, как в свое время сказал Давид, я буду наблюдать за, за путями моими. Он сам сказал себе, я буду наблюдать за путями моими, чтобы не согрешать мне языком моим. Да будут слова уст моих и помышления сердца моего благоугодны пред тобою, Господи. Твердыня моя и избавитель мой. Когда Господу благоугодны и слова наши, и помещения сердца нашего, Он обязательно нас будет вести. Он обязательно будет нас ограждать, Он будет нас оберегать, и Он будет нас вести в вечные обители. Слава Иисусу! Важно, братья и сестры, сегодня наблюдать за путями нашими, чтобы не согрешать нам языком своим. Потому что Господь, Он нас избрал, Он оправдал, и Он поставил на путь свой, чтобы народ Божий ходил в истине Его. Потому что Господь есть Бог. Он есть истина, Он есть Бог живей и Царь вечный. И от гнева Его дрожит земля, и народы не могут выдержать негодования Его. И сегодня как важно стоять на твердом пути на основании святого вечного Евангелия, Слова Божьего, которое могуще спасти нашу бессмертную душу, и не только нашу, но и детей наших. Слово живо, оно действенно, и как мы его принимаем, настолько мы Получаем, братья и сестры, если написано, болен никто из вас, позови пресвитеров церкви. И как мы верим, как мы верим, не исцеляют братья служителя, просветера, но исцеляет Господь, насколько мы верим, насколько мы поверили в это слово, настолько происходят действия. Слава Иисусу! Это важно, братья и сестры, принять это слово, поверить в это слово, и дух святой, он обязательно будет тебя вести туда, куда хотел бы идти Иисус Христос. Он обязательно будет вести Дух Святой, которого мы приняли, которого Он дал нам, который излил свою любовь в сердце наше, слава Ему. Это нужно доверяться, братья и сестры, и не говорить, что когда-то Господь действовал, сегодня Господь действует. Но как ты сегодня принимаешь, как ты сегодня исполняешь это Слово, насколько ты сегодня веришь в это Слово. И когда мы верим в это слово, братья и сестры, настолько мы получим, настолько мы получим. Но мы находимся, братья и сестры, среди этого зла. Весь мир лежит во зле. Но в нашем сердце есть правда. Христос вселился в сердце наше, Духом Святой, слава Ему! И это видят люди. Они видят, что в нас есть Иисус. Христос, который полюбил нас вечной любовью, который простер свое благоволение. Я, знаете, братья и сестры, когда видел на этого брата, который исполнял это слово, когда принимал от Господа, его нужно сделать. Насколько нужно наблюдать за собой, исследовать себя внимательно, и тогда Господь будет управлять нашей жизнью. Он будет управлять нашей жизнью. И мы будем иметь такую, знаете, прекрасную способность обуздывать свои уста. И как я уже говорил, Дух Божий создал меня, и дыхание Вседержителя дало мне жизнь. Мы видим, братья и сестры, когда мы приходим даже на похоронное служение, лежит человек бездыханное тело. Ты что хочешь с ним делать? Что? Он не слышит, он не, не слышит. Но когда мы, братья и сестры, прожи, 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 когда у нас есть дыхание жизни, то нужно ценить, нужно ценить, нужно дорожить и не говорить, что когда-то я себе сделаю то или другое. Нужно делать его вовремя. Нужно делать вовремя, особенно в молодости. Нужно его сделать и не говорить, что когда я пойду на пенсию, я уже точно буду посещать служение, я уже не буду пропускать, я буду служить Господу. Братья и сестры, у меня недалекий сосед там на Украине, он это говорил и два дня не дожил до пенсии и все время пропускал служение. Все время пропускал служение. И когда я слышал, мой отец говорил, иди в служение, иди в служение, это все сделаешь. Иди и делай. Но он отлаживал на когда-то. И написано в Иова 27 глава с 3 стишка, что доколе еще дыхание мое во мне, и Дух Божий в ноздрах моих не скажут уста мои неправды, и язык мой не произнесет лжи. Мы народ, избранный Господом, люди, стремящиеся к правде, люди, которых Бог употребляет, люди, которые свидетелями являются на этой земле земле, не скажут уста мои неправды, и язык мой не произнесет лжи. Как может язык произнести ложь, братья и сестры, если в сердце Слово Божие сокрыто? Что может быть на устах? Слово Божие. Но если в сердце нашем есть неправда, она будет и на устах. А Господь хочет, чтобы мы были от этого далеки. Мы народ, стремящийся к правде. Люди, которых избрал Господь, для того, чтобы они были верными свидетелями на этой земле. Знаете, даже в этом взять земному никто не хочет идти на суд и взять неверного свидетеля. Он хочет верного свидетеля. Так само Иисус Христос он доволен, когда мы исполняем волю нашего Господа. И говорит Иов, далек я от того, чтобы признать вас справедливыми, доколе не умру, не уступлю непорочности моей. Крепко держал я правду мою и не опущу ее, не укорит меня сердце мое во все дни мои». Как важно, братья и сестры, чтобы сердце наше не укорило нам во все дни наши, мы призваны нашим Господом, приняли Его святое вечное Слово, Слово жизни. И мы не влекоми этим миром, мы влекомы нашим Господом, потому что сам Иисус Христос. Он говорил, когда находился еще на этой земле, Он говорил, когда я буду вознесен от этой земли, я всех привлеку к себе. Как важно, братья и сестры, сегодня, как никогда, быть влекоми Словом Божьим, верить в Слово Божие. Оно живо, оно действенно. И я уже сегодня говорил, насколько мы верим в это Слово, настолько Бог будет действовать. Я думаю, не один раз мы слышали такие слова. Даже отец, когда говорит сыну своему, вот было в, нас, в нашей семье, отец говорит дочке, моей сестре, он говорит, нельзя тебе встречаться с этим неверующим человеком. И она не слушает, она просто не слушает. И отец, Говорит мне, она тебя послушает, ты ее брат, она тебе доверяет. Скажи ей, и она поверит. И знаете, когда я подошел ей и сказал, она сделала. Слава Иисусу. Знаете, отец, он видит, кто в семье может сказать, и оно это слово будет действовать. Так само Иисус Христос, он хочет, чтобы мы приняли это слово. И Он знает, куда нас послать. Но Он не пошлет туда, куда мы хотим. Он пошлет нас туда, куда сам хотел бы идти Христос. Но важно нам находиться в воле нашего Господа. Потому что не в воле человека давать направление стопам своим. В воле нашего Господа. Мы находимся, братья и сестры, у воли нашего Господа. И пусть Господь руководит, управляет, управляет нашей жизнью, чтобы Бог мог употребить нас на всякое доброе дело. Но должен человек быть готовым, приготовил себя. И когда, братья и сестры, мы с этим братом ложились спать, он молился так. Он говорил, Господь, я буду идти на ночное время, отдыхать. Но если ты хочешь меня употребить, я в воле твоей. Употреби меня в 2 часа ночи, в 3 часа ночи. Сколько ты меня пробудешь, я готов идти. Я готов идти, потому что я приготовил себя ко всякому доброму делу. И Господу очень хорошо управлять таким человеком который уже себя приготовил, приготовил в любое время. Вставай, иди. Там, в этой семье, нет мира. Идет дело до развода. И он идет туда. И он идет и говорит то, что ему сказал Господь. Это есть свидетель, который передает то, что сказал Господь. Важно, братья и сестры, сегодня быть его детьми, народом Божьим. Который избрал Иисус Христос и мини Свои, мы ми куплены дорогою ціною крови. И в данный час мы будем благодарить нашего Господа за Слово Его, мы будем благодарить нашего Господа за Дух Святой, и будем благодарить за жизнь и дыхание, и будем просить у нашего Господа, чтобы Его благодіюча рука вела нас по дороге в небо. Давайте преклонимся, припадем к ногам Его и воздадим Богу славу. Аминь.